Белка чихает. Может быть, простудилась, может, съела что-то много. Белка, не хочешь почихать? Показать, как ты это делаешь. Собака, чтобы вы понимали, немецкая овчарка просто готова убежать на улицу от этого звука. А ночью мы просыпаемся, потому что очень громко. Вот такой вот сильный звук. Нехорошо это, конечно. Когда она под водой булькает, тоже не слабо слышно. Даже просыпаемся ночью.